Все началось в типичный дождливый день. Пеппа, Джордж и мама-свинка смотрели в окно на проливной дождь. Обычный успокаивающий звук дождя был слышен, но что-то казалось не так. Дождь лился, становясь все громче и сильнее, как будто не собирался останавливаться. С течением дня Пеппа заметила, что дождь падал не просто так. Он, казалось, двигался сам по себе, закручиваясь в ненормальных направлениях.